Карамогло, сын Крыма. Так называют ныне изгнанного со своей родины Мустафу Джемилева. 13 ноября национальный лидер крымских татар отмечает 72-й день рождения. Непростой жизненный путь у него начался с раннего детства. Джемилев в годовалом возрасте вместе со своей семьей был депортирован из Крыма. В ссылке в 18 лет организовал союз крымско-татарской молодежи. За антисоветскую деятельность провел в тюрьмах и ссылке в общей сложности 15 лет. 7 раз был судим советской властью. Уже будучи главой Центрального совета организации Крымско-татарского национального движения, Мустафа Джемилев только в 1989 году вернулся на свою историческую родину. С 1991 по 2013 год глава Меджлиса крымских татар. Мустафа Карамогло – активный противник аннексии Крыма России, за что и объявлен персоной нон-грата в Криму. 15 років ув'язнений в радянських таборах, тюрмах і найстрашних умовах. Це, знаєте, і не втратити при цьому ціль, не лише мужність, а ціль, завдання. Наш лідер сьогодні, як і ми всі, він переживає не дуже прості часи. Але я хотів би, щоб ми всі були такими впевненими у правоте своей. Таких лидеров, как Мустафа Ага, нет даже в Украине. Я считаю, что это тоже наш украинский национальный лидер, который сплачивает нацию, которая сегодня стоит на острие борьбы против страны-агрессора. Человек, который показывает самые лучшие моральные качества и профессионализм в борьбе за будущее своего народа. Именно его устами и глазами видят и говорят основные мировые СМИ. В условиях аннексии, конечно же, его миссия и функция возросла, потому что все, что он говорит, информирует мировое сообщество о положении оккупированного Крыма. Это и есть наше главное оружие в ненасильственной борьбе против российской оккупации. Его близкие, друзья и соратники ждут его скорейшего возвращения в Крым. Doğan күніңіз қайырлы болсын. Әлбетте, çok çalışasınız. Amma rahatlanmağa da vakit kemedi. Biliniz ki, Kırım'da bizim halkımız siz yapkan işlerine pek ümitler var. Onun için tutkan işlerinde Allah sizge yardımcı olsun. İnşallah beraberlikte Kırım'da yaşayacağımız. Allah sizge cümlemizin beraber sağ-salametlik hem de yakın arada galebe versin. Kısa arada görüşeyik vatanımızda sağ-salamet olup özümüzün medeniyetimizin, tilimizin, hukuklarımızın tıklayık. Ana vatanımıza tez günlerde qaytib kelip, evlatlarımızdan, torunlarımızdan vatanımızın gururu olup, çok yıl ömürler sizge kısmet ve nasip etsin. Tez günlerde qaytib kelmekler kısmet etsin. Для многих крымских татар Джемилев не только национальный и духовный лидер, но и моральный. Его называют наставником, учителем, отцом. Для меня Мустафа Ага лидер Хрымлы, лидер крымских татар, действительно настоящий целостный, мудрый, глубокий, невероятно добрый, светлый человек, который способен вести за собой. Это невероятное качество для лидера. Вот. И он у нас есть, это счастье. И будьте нам еще долго-долго здоровым и радуйте нас. Хайрлы ашлар Мустафа Ага. Мустафа Ага, он доказал всем своим жизненным путем что таких лидеров у крымских татар на самом деле не было, потому что он боролся за возвращение в Крым крымско-татарского народа и сейчас делает все то в свои годы, уже все то для того, чтобы Крым опять вернулся в состав украинского государства и чтобы крымские татары опять могли жить на своей родной земле. Это человек олицетворение мужества, который придает дух национальному движению, направляет его. Его принципиальность, непоколебимость вызывает восторг в европейских демократических странах мира. И я думаю, что можно смело сказать, что Мустафа Ага на сегодня является совестью этой сегодняшней эпохи в борьбе с взорвавшимися оккупантами. Он не обманул наших надежд
И он продолжает оставаться той личностью, легендарной личностью, на примере которого, в общем-то, молодежь воодушевляется и воспитывается. Мустафа Джемилев известен не только в Крыму и Украине. Он пользуется авторитетом среди мировых лидеров. В 2012 году о нем был снят документальный фильм «Крым-Огло. Борьба одного народа». Александра Мельникова, Юрий Антонов, Симферополь, Киев.